Вообще Я, ну, вам сразу сказать, что я не, не, не велотурист, даже не велосипедист и не руководитель этого похода. Thank you. I <laughs> В Италии получается, ну и как в Европе. Ну, в Италии, наверное. Насколько я понял, ну, это же, это же, я же участник, в там, Просто я, буду, я говорю, а, то можно стоять там, где не частная собственность и не нацпарк. Но там, где не нацпарк, там частная собственность. Это как-то хорошо, очень хорошо для экономики Италии, но для туристов это не очень хорошо. Да, стало очень жарко. Was there a Это очень неприятный момент. То есть бывает. 是不是 вы бронировали какую-то дешевую гостиницу? Мы делали, бронировали, по-моему, штук 8 их. По маршруту, по реальному маршруту. А предоплату тоже делали или нет? А электрички какие дорогие, нет? Электрички есть дешевые, Смотрите, я -то Нет, я а? да. Нет, ну то ну больше. Но мы же на всем этом мобиле. мы даже выбирали какие-то Питание, Питание, питание понимаешь, там оно как есть дорогое, а да. есть Еще -то чем То нас. Ну Стоит. что -то с тобой. Да. Всякие что-то штуки, как А то а ли на, на бензине, да? У вас были те, кто не получил визу? Что? что? Были те, кто не получил визу? Нет, а не получили визу. Какие-то письма, типа там от, от МПК, допустим, какого-то от Турглова, да, возможно? Ну, как -то. Что можно посмотреть там, в каком супермаркете я иду, покупаю. И, ну, все, все, что угодно я там ну, справка Ну, справа. Потому что мы вот наслушались перед этим, там, перед нами, там, 100 человек не дали Ну, то есть там приехал какой-то автобус, и всем, ну, там 100 человек, и всем не дали оставили